Есть только одно русское стихотворение, и то оно не мое. Оно составлено из строк Блока и Пастернака. Строка Блока, строка Пастернака. Строка Блока, строка Пастернака. Может быть, чтобы вас развеселить, я его даже прочту для начала. Но это не имеет отношения к серьезным стихам, которые я пишу. Это такой центон в стиле Тимура Кибирова, который, кстати, это слышал и одобрил. Звучит это так. Грешить бесстыдно, беспробудно, потом достать чернил и плакать, и головой от хмеля трудной упасть в грохочущую слякоть, три раза преклониться долу, достать пролетку за 6 гривен вдоль по заплеванному полу, принестись туда, где ливень, где, как обугленные груши, горят лампады перед иконой, печаль на дно очей обрушить, потом переслюнить купоной. И на крепине цифровые свалится от вина чернее. Да, и такой моя Россия, ты всех случайней и вернее. Вот, ну, единственное, что написал по-русски, и то это написал не я. Я только смонтировал. Но дальше